Вітаю вас в ефірі. Програма. Поговоримо про історія гостя нашої студії. Це яскравий приклад залізної волі чоловіка, який переміг не лише діагноз лікарів, а й власну долю, досягаючи поставлених цілей. Знайомтеся, Григорій Гришкан. Добрий. Доброго дня раді вас бачити. Ми знаємо, що ви перший у світі актор з ДЦП, який виконує головну роль у фільмі. Так, ви праві. В видами я знявся з пірам українським понаджирам фільмі щастя. где сыграл главную роль. К этому шагу мы шли довольно долго, мы шли к этому пять лет, и наконец-то в этом году мы смогли сделать то, что так долго мечтали. И в ноябре месяце, если все будет нормально, мы... у нас будет премьера. Где можно будет побачить этот фильм? Первая премьера, я думаю, все-таки состоится в Киеве. Покровский, я думаю, тоже будет премьера, но немножко попозже, чем Киеве, У нас будет тур по Украине, по большим городам, по большим центрам. С этим проектом мы будем ездить э, и показать. То есть это большой социальный проект. Мы хотим привлечь внимание нашего украинского общества, чтобы люди, которые потеряли веру в себя, посмотрели этот фильм, э, пообщались со мной и Кнова поверили в можливість і начали, ну, поставили перед собою нові цілі і і маленькими крочками е-е э, начали кетули іти. Розкажіть, будь ласка, як проходили зйомки, чи були якісь проблеми, з якими ви стикались? Проблем особо не було. Проблеми були з фінансуванням, тому що ми знімали этот фільм з за свої собственные средства і зтрачали нерви людей. І, по У нас бюджет составил 200 тысяч гривен для фильма, это очень мало, потому что сейчас полнометражные фильмы снимаются за 10-15 миллионов гривен, а мы сумели снять фильм за 200 тысяч гривен, ну это э, очень маленький бюджет для полнометражного фильма. Трудностей в процессе съемок никаких не было, на съемки ушло 14 съемочных дней, которые были в основном в выходные дни проходили с ноября 2019 года а по конец февраля этого года. В Киеве, естественно. Зрозуміло. Мы знаем, что до этого вы снимались в еще одной стричке. Это было четыре года назад. Он называется другой по-русски. Он есть в Ютубе. Вот. То есть это была первая проба пера, скажем так, моя в актерском мастерстве. Премьера этого фильма состоялась 10 марта 2016 года в Киеве в кинотеатре «Кинопанорама». Чи подумалось вам актерская деятельность как вам взагалі пришла такая идея стать актером? На самом деле я очень порно э, поздно понял, что ну как, вот мне было 33 года, когда я захотел стать актером. Это произошло уже будучи в Киеве, когда я приехал в город Киев работать после того, как начались боевые действия у нас на востоке страны. Однажды я проснулся утром и понял, что мне что-то не хватает. И когда я пришел на работу, сделал свою основную часть работы, и у меня появилась свободная минутка, и я, естественно, ну, как и все люди, залез в интернет. Я наткнулся на информацию, что в Америке есть актер, которого зовут Арджей Мид. У него тоже легкая форма ДЦБ, он а, играет в сериалах. Но он играет не главную роль, а у него роли второго плана. И когда я прочитал о нем, посмотрел его выступление в Ютубе, на канал, ну, в Ютубе есть как вы знаете. Я понял, что он меня заразил с, с, э, тем, что он стал актером, будучи э, с таким диагнозом ДСП в легкой форме. И я тоже э, сказал себе, почему, почему бы нет, почему бы мне не попробовать. Мне, мне стало это интересно, и я начал поиски человека, который бы мог бы мне помочь осуществить мое мечту, стать актером. Вы нашли такую людину? Да, это Винсент Метал, я ему очень сильно благодарен. Мы с ним работали над первым фильмом, другой. Естественно, мы продолжили с ним работу и сняли фильм «К счастью». Вот. Это первый единственный пока на сегодняшний день человек, который на меня обратил внимание, как на актера. И мы с ним, мне с ним было очень комфортно работать. В паре мы у нас семь восьми дни продолжались от 8 часов самый самой маленькой продолжительностью ночного до 14 часов. Ну, это действительно такое серьезное навантажение. Ну, это серьезная нагрузка, но, тем не менее, мне очень комфортно на ночной площадке. У меня нет фактора усталости, как это может показаться, через чем что у меня есть легкая группа одновременности. Да, многие думают, что, например, такие нагрузки очень сложно переносить. Я скажу, абсолютно нет. Когда у тебя есть желание желание сниматься в кино. Там у нас первый фильм, когда мы снимали, у меня было по 8, по 10 дублей на одну сцену. Я абсолютно как бы не уставал, я доводил, пытался довести максимально, ну, артистично сыграть поставленную как бы сцену, вот, на, ну, на пределе своих актерских возможностей. Вот, несмотря на то, что у меня нет профессионального актерского образования, да, но я считаю, что есть в жизни так сказать, специальности, направления, при которых образование это не основное, основное, основное это иметь желание и талант. До речі, ми знаємо, що у вас вища освіта. Розкажіть, будь ласка, яка у вас освіта, де ви навчались? У мене вище економічне продавання Учився Я в Донецькому для спочатку я после школа поступив донецький економічний технікум. Я його закінчив дві 2002 втором году. Потім я в 2003 году вступив на территории города Донецкого университета экономики и торговли, имени Туган -Барановского, на научного отделения специально 17 и закончил его в 2007 году. 15 февраля я получил диплом специалиста, магистра тогда. Ну, были магистры, но магистр это был не обязательно. Специалист считался полного высшего образования, диплом с отличием. Не притягивали большие города. И я, честно говоря, знал, какая ситуация у нас в Покровске. С работой в маленьком городе, когда ну, здоровые люди не могут полноценно себе реализовать. А что говорить о людях с инвалидностью, которые, которые хотят быть полезными, да, но не могут, потому что ну, общество не готово их слышать и воспринимать серьезно, потому что мы еще не сформировались как нация, которая может относиться уважительно друг к другу, слышать их проблемы. Вот. Поэтому ну, я сразу поставил себе цель покорить Киев. Я знал, что не будет непросто. потому что я знал, что и в Киеве люди с инвалидностью а, мало кому нужны. А, вот, но если а, у тебя есть цель, если ты готов к этой цели идти, а, несмотря ни на что, а, биться до последнего, да, до своих месяцев то я знал, что рано или поздно мне улыбнется удача. Я не ставил перед собой никакие временные рамки. Получилось так, что я нашел, у меня ушло на поиск работы а, ровно полгода. Не без помощи, сразу скажу, не без помощи ваших журналистов. А, один вам а, спасибо за то, что вы делаете. А я бы не знаю, сколько у меня времени ушло, потому что ну, журналисты, на самом деле, они при, при, притянули мне руку помощи в плане того, что они начали писать о моей жизненной истории и люди, много людей начали на это обращать внимание, и однажды, однажды мне в Facebook написал человек из Киева, крупный бизнесмен, который э, протянул мне руку помощь, предложил мне прислать ему свое резюме, пригласил меня на собеседование, и, естественно, дом не работал. Мне бы хотелось, чтобы люди, глядя на меня, они снова поверили, делали вывод, что если очень сильно хотеть изменить что-то, да, не останавливаться, скажем так, не перед какими трудностями, то в любом случае, рано или поздно, ты можешь чего-то добиться, можешь чего-то достичь, главное не сдаваться. А що можете порадити батькам, які виховують діток з інвалідністю, щоб вони виросли гармонійними особистостями? Нужно воспитание такого человека, а не делать на те, що, е, то, що он какой-то не такой, да. Нужно воспитывать просто его на равных, е, говорить, что... просто он немножко отличается от других и воспитывать его в духе борца, потому что если его постоянно жалеть, то в данном случае жалость воспитание, она не приведет, то есть ни к чему хорошему. Нужно стараться, его постоянно подбадривать, постоянно говорить о том, что биться, чтобы он был более самостоятельным в жизни, потому что ну, рано или поздно ну, родители не вечные, и рано или поздно все равно придется а, человеку оставаться одному. Поэтому к, к, к этому времени человек должен быть социально адаптированной личностью, чтобы как-то продолжать жить, несмотря на трудности, которые ему подкинула жизнь. Ну, мабуть, саме так и вы робите. И скажите на останок, чи вы себе счастливой человеком? Так. Однозначно. Я считаю себя счастливым человеком, потому что а, я научился ставить цели а, и научился их достигать, несмотря на все преграды, которые жизнь иногда мне может преподносить. Дякую вам за отвертость. Нехай все ваши мрии здесь я уверена, что у вас все выйдет. Спасибо.